Всем доброго вечера, всем мирного неба над головой, всем тридцать Подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интересно. Сейчас видео выходят э, в YouTube-канале, э, в тиктоке и в пяти группах. Э, там Киевский трамвай, э, зупины лося или не помню, честно. Потом скажу. Вот. Э, ну что, опять разговор по поводу наземного транспорта, то есть КП Киев э, Наконец-то пассажиры добились своего. 20, 21 березня э, транспорт не будет заполняться во время воздушной тревоги. Но есть одно но. Э, Когда я выложил сегодня эту статью, э, и мне написали, а водия А водія, як завжди, і забули спросить. Ну, а хто такий водій? Він ніхто. Він виконує э, прикази э, руководства, і ніхто його питати не буде. Хоча можна було б навіть э, спросити. Мнення, там, ну, є ж, ну, я не говорю там Кличко поїхав би, або э, начальник КМДА, голова КМДА. можно было своих подчиненных, которые сидят без толку там, и приехать просто в депо, в каждом депо проходят инструктажи. И можно было приехать на инструктаж и спросить у водителей, хотя бы вот мнение, ребят, а как? Ну, на жаль, есть такие жути, что у наших чиновников, как и у многих людей, есть два мнения. Одно мое, а другое неправильно так это работает на сегодняшний день. Не на сегодняшний день, оно постоянно работает. На этом. Вот. И как-то обидно получается, что люди, то есть водии, опять их никто не испытал, опять на них все эти собак повесили, и водитель теперь будет за все вид повидать. Потому что так решила КМДА. Пошли на встречу пассажирам, ну, не на встречу водителям. Кто-то из водителей, я уверен, готов будет ездить, кто-то не готов будет ездить. Кому-то будет страшно, кто-то захочет остановиться, кто-то захочет пойти где-то там в переход спрятаться. То есть, ну, вот как-то так и получается, что, на жаль, опять же, я скажу, что водеев никто не испытал. Так что, я вас дуже прошу, господа пассажиры, гости места Киева, киевляне, будь ласка. Относитесь з повагою до водіїв, тролейбуса автобуса, трамвая Це теж люди, в яких дуже-дуже трудна праця. Дуже. Він один, а вас в день він перевозить до 1000, а то й до двох тисяч в день. А він один. Подписывайтесь на мой канал, дальше еще будет интереснее.